Швидко схуднути без походів до спортзалу. Такий метод вигадала для себе киянка Яна. Час від часу вона виснажувала себе жорсткою дієтою. Ось три дня взагалі нічого не кушала, тільки пила воду, там чай, кофе, сок. Єди не було в раціоні. І я похуділа десь на три кілограми за три дня. Але користь від такого голодування недовгочасна. Щойно яна починала їсти, втрачені кілограми поверталися з лишком. Тож зараз худне обережно, а свою дієту поєднує із постом. Я себе ограничила частично. Весь період строгого поста я не кушаю ось ці два види продуктів, тобто сладке і м'ясо. Періодичні обмеження в їжі можуть бути корисними для здоров'я людини, кажуть медики, але харчування повинно бути збалансованим. Найбільше в м'ясі і в молочних продуктах білка. Цей білок ми маємо обов'язково компенсувати бобовими, соєю, горохом, квасолею, іншими продуктами, горіхами. Та ж самими, якщо організм буде недоотримувати цих продуктів, він не зможе нормально захищатися від інфекцій, нормально розвиватися. Деяким людям дієти взагалі протипоказані. Тож перед тим як почати худнути, порадьтеся з лікарем. Дієта може спровокувати загострення хронічних захворювань. Наприклад, якщо людина в піст відмовляється від м'яса, починає більше їсти вуглеводів. Булочок хліба може бути загострення цукрового діабету. Крім того, є певні вітаміни і мікроелементи, які ми, наприклад, ніде не можемо знайти, крім як в тварин в продуктах тваринного харчування, щоб зменшити вагу тіла, передусім відмовтеся від шкідливих звичок. Замість масних та смажених страв, надавайте перевагу свіжим овочам і фруктам, а також вареним чи запеченим стравам. Уникайте частих перекусів та їжте невеликими порціями. И у нас в гостях Тетяна Анякиева, лікар терапевт доктор медицинских наук. Доброго ранку. Будем сегодня говорить про диеты чи про здоровое харчування. в чому різниця? чем разница? Доброе, Доброе утро. Uh, так повелось, что под словом диета мы понимаем uh, образ жизни, образ питания. Uh, но uh, к тому привычному слову диета, диета по Певзнеру, которая используется при правильном лечебном, Питание нужно уже немножечко отходить, потому что э, существует понятие здоровое питание. То есть диета у нас остается для лечения какого-либо заболевания, а здоровое питание у нас существует для того, чтобы не заболеть. Поэтому э, диетические э, рекомендации они у нас нужны для тех людей, которые уже чем-то болеют. Хотя это, честно говоря, такое постсоветское наследие, потому что никому в Америке, в Великобритании не придет в голову лечиться с помощью диеты, потому что фармакологическая промышленность уже впереди планеты всей, и поэтому используются лекарственные препараты для лечения. Ну вот мы сейчас говорим о диетах. В первую очередь э, ну, все весна, даже, девушки, все девушки думают об одном. Сейчас как сяду на диету и как стану стройной и красивой. Если у девушки уже есть ожирение, да. то есть да, э, уже есть проблема, уже есть заболевание, тогда мы говорим действительно слово «диета». Если же девушка с индексом массы тела 22, то есть она в принципе хорошо выглядит. Но если а... думают, вот у меня маленькие бочки, хочу убрать. Да. Вот тогда ей нужно просто заняться спортом и при... придерживаться здорового питания, правильной пирамиды питания. Mm -hmm. Я так понимаю, диета это все-таки ограничение, если есть определенная болезнь и не обязательно ожирение. Диагноз может быть любой, когда мы не можем себе позволить всю пищу, жирную, mm -hmm. в первую очередь, например, алкоголь. Это диета, да? Это диета, это действительно диета. Мы Сейчас мы говорим бачки. о здоровом питании и о том, как оно может помочь коррекции фигуры. Бочкам, о котором мы говорим. Бочки, да. Я такой, что есть пирамиды. Вы нам можете ее показать? Да. Пойдемте, пожалуйста. Пойдемте. Татьяна, покажите нам. Итак, покажите нам на экране, чтобы мы видели. Итак, вот почему у нас 2010 и 2017? Расскажите, в чем разница? Что это такое? Дело в том, что в диетологии произошла такая маленькая революция. Если до 2016-18 года у нас... Основу правильного питания в основном составляли зерновых либо булочные изделия. Так. только потом уже выше стояли овощи, фрукты и так дальше и на самом верху у нас были жиры. Здесь, правда, на картинке растительные жиры, но э, в основном-то животные жиры, mm -hmm. больных. Так. То в 2016 2017 году, в 2016 началось это все пересматриваться, а на сегодняшний день закрепилось. Так. Э, основу правильного питания должны составлять овощи и фрукты. Они mm -hmm. ех... а макароны и хлеб. Да. Но зерновые все равно остались. Они продолжают составлять примерно четверть дневного рациона правильного угу. питания и еще чуть меньше составляют мясо молочные продукты рыба и в самом верху легкие углеводы то от чего мы быстрее всего набираем вес те продукты из-за которых мы склонны к диабету второго типа ну сладости а в 2010 м получается сладости вообще не было в этой пирамиде а... добавили как бы как реалии жизни что все равно все едят конечно же. Угу. но видите как поменялось соответственно фрукты овощи были здесь по сути да на втором месте сейчас они перешли вот как сейчас основа... они составляют основу всего питания основа то есть, то есть, правильное питание – это, в первую очередь, например, овощи, с ними можно немножечко какой-нибудь зерновых, например, и кусочек мяса. Ну, так, если схематически, да, пообъяснить. Причем кусочек, в принципе, довольно-таки большой, примерно 1 грамм на килограмм – это достаточно большое количество белка. Uh -huh, uh -huh. Можно ли, друзья, пост э, отнести к диете? Потому что многие так и постятся, как э, принимают из диеты об этом буквально через одну секунду. Так, указка теперь у меня, поэтому я главный. И напоминаю, что мы говорим с Татьяной Аникеевой, с доктором медицинских наук, на тему диет. Так вот, спросили мы вас о том, что пост является ли диетой, потому что многие девушки, будем откровенны, ну и даже мужчины, все-таки пост воспринимают именно как диету. А мы уже помним, что диета это ограничение. Да, лечебное причем. А, ну, если уйти от религоведения, да, и mm -hmm. не рассматривать пост Конечно. в этом то пост – это ограничение, действительно, как диета, способ питания, ограничив себя от продуктов животного происхождения. Mm -hmm. Можно рассматривать, и можно рассматривать даже в некоторых случаях, как лечебное питание, но а, в большей степени даже в религии есть категория лиц, с которым а, можно делать послабление поста. Uh -huh. Люди с заболеванием желудочно-кишечного тракта, те, которые не могут переносить большое количество овощей, фруктов, им не рекомендовано придерживаться. Поста. Uh -huh. Ну и по сути это пирамида, о которой мы говорили тоже, потому что все-таки овощи и фрукты являются теперь основой, да, по последним данным. Действительно так, но если овощи и фрукты можно как-то правильно термически обработать uh -huh. да, и использовать как uh -huh. пирамиду в пирамиде, то э, продукты животного происхождения мы же не можем заставить себя есть их uh -huh. сырыми. Ну, ну и к тем, вот. кому стоит прислушиваться и быть осторожным, придерживаясь или нет поставить. это дети, это беременные, как вы уже сказали, у которых есть диагноз, которым... Категорически нельзя поститься. И если вот вернуться к вопросу все-таки ограничения диеты, здорового питания, как сформировать свой дневной рацион, чтобы и коррекция фигуры произошла, и мы были здоровыми? А, к сожалению, одним питанием я не могу сказать, что можно на, наладить все. Если Безусловно, себя ну вот будет, все будет ограничивать активно в жирах или углеводах, мы можем получить гиповитаминозы. И их проявления. Поэтому нам нужно сбалансированно посчитать, то есть угу. целый там день-два посвятить этому, а еще лучше пойти на прием к диетологу, который рассчитает не только калорийность продуктов, но и правильные соотношения. Ну, но тем не менее вот все-таки буквально вот раз-два-три и мы вас отпускаем. Каким должно быть питание в день человека? Что присутствует и что нет? Обязательно должны быть белки, неважно, откуда вы их получите, животные либо растительные. Так. Но основу должны составлять сложные углеводы. Это то, что было у нас на самой нижней ступеньке пирамиды. То есть это овощи, фрукты, чуть меньше зерновых, еще чуть меньше жиров и совсем-совсем мало сладостей. То есть сладости оставить в первую половину дня, когда мы их можем углеводы так активно расходовать, и не заедать, скажем так, стресса сладким. Вот, стресс. И вернемся еще в важный момент. Все, кто у нас были гости, девушки, которые сбросили по 30-40 килограмм, все об одном, что диеты не работают. Действительно, диета, это лечебно, это когда нужно от чего-то отказаться. А есть один способ сбросить вес. Это здоровое питание, а не диета на неделю, а потом опять э, по полторта на, на ночь, да? И физическая активность. Все, по-моему, очень просто. Об этом будем вам неоднократно напоминать. А у нас в гостях была э, Татьяна Никеева, э, ликар-терапевт, доктор медичных наук. Говорил мы про диеты и про подготовку по еще до нового летнего сезона, чтобы все было красиво.